Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Что это за шум? Нужно поскорее. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Черт. Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?